Следующий доклад у нас, это доклад господина Поискина Антона Александровича, представителя Северной Америки, с собственным производством. Добрый день. <связь> Я себе представляю, производство, поэтому несколько слов скажу о больших местах, на к тем проблемам, которые возникают в производстве. В том числе предыдущий докладчик упомянул, что экономика немаловажный фактор, наверное, основной в любой идее, особо не И как раз экономические вопросы начинают возникать в процессе производства и эксплуатации, вот, хотя, конечно, должны предусматриваться на этапе проектирования опытного производства. И мы как раз представляем в основном опытное производство, поскольку еще, конечно, серийного промышленного нет. Вот это вот пример грузовой платформы, которая предназначена для перевозки многотонажных морских контейнеров. Это одна половина, на которую ставится одна сторона фитиков контейнеров. И понятно, что перевозки грузовые, они более, более выгодны с точки зрения по сравнению с пассажирскими, поскольку все-таки перевозка грузов это коммерческая и э, перевозка грузов э, предполагает большие объемы, поэтому здесь, конечно, экономическая выгода э, будет больше в э, сравнении с пассажирскими перевозками, поэтому это интересно. В том числе интересно еще и потому, что в э, отличие от э, опыта предыдущего и других стран, где основным принципом была электромагнитная индукция для, как несущая, как движущая сила, то в данном случае применяется постоянные магнит. Вот, которые сами по себе уже имеют достаточно большую потенциальную энергию и, грубо э, говоря, если поставить просто на магниты, уже груз будет стоять. Вот. А груз достаточно большой, за груз контейнера бывает более 40 тонн, э, с учетом веса самого контейнера, масса вольта. вот Поэтому это достаточно приличная нагрузка. если мы э, не перемещаем а хотя бы выдерживаем только с помощью постоянных магнитов, это уже достаточно большая экономическая выгода. То есть здесь мы не затрачиваем еще энергии, а у нас уже достаточно большой груз, по крайней мере, висит в воздухе. Ну и начинает висеть, когда достигается скорость перемещения где возникает регуляция. Но, естественно, возникают и технические проблемы. Мы, вот начиная уже собирать вот эту платформу, уже есть рабочие чертежи на вот это вот все. Вот уже идет заготовка, детали уже идет производство. принципиально. Верхняя конструкция, причем понятно, что если мы говорим о постоянных магнитах, ну и вообще о магнитах, то, э, то понятно, что э, не, нельзя использовать только магнитные материалы, и самые дешевые такие, как конструкционная сталь. Вот, потому что э, сами мы не Поэтому используются разные стали. Разные материалы вообще стали, и алюминиевые сплавы, и нержавеющие сплавы, то есть как раз применяются магнитные материалы. Вот. И если проблемы с их стыковкой и в процессе эксплуатации, с антикоррозионной защитой, они уже в общем давно разработаны, поскольку когда два разных материала, то возникает химическая коррозия. Здесь все-таки эти проблемы не так существенны, поскольку уже существуют лакокрасочные покрытия достаточно серьезные и в московском судостроении этот опыт есть, то проблемы сборки, которые связаны именно с установкой магнитов, они э, значительные и они на вы, поскольку специальных производств под это нет, и мы столкнулись с тем, что совковые лопаты не получается, вот, определенные требования предъявляются и к их перевозке, и к их хранению, и к оборудованию этих мест, и к инструменту и оборудованию для того, чтобы все эти процессы производить. Ну, вот на, предыдущем, даже, даже, на предыдущем слайде, наверное, даже лучше видно, внизу вот в этой вот части, сам, конечно, hmm. это как раз магнитная платформа, которая собрана по принципу из набора массивов Хальбаха, которые представляют собой набор различных магнитов, сориентированных полярно таким образом, что с одной стороны магнитное поле достаточно большое возникает, которое нам нужно полезное, которое несет нагрузку, с другой стороны оно маленькое, его нет, то есть вся польза вниз и вверх, плюс еще защита от лишних магнитных полей, ну, если это пассажирский транспорт, то пассажиров и, и вот тут возникает Проблема с тем, что как собирать э, вот эти вот магниты, потому что просто так взять два магнита в руку и сложить их определенным образом не получается. В данном случае используются магниты материала э, не один железопор размером 46 на 46 мм, которые имеют э, притягивающие силу 100 кг, что достаточно много и понятно, что в руках 100 кг э, никак э, не сложится. На нулевом, на нулевом зазоре, то есть когда усилия отлипаний, когда они 100 кг, то есть понятно, что вручную, если вдруг они случайно с не оторвать, и нужно предотвратить это. Вот. Поэтому возникает ряд проблем, во-первых, первое с перевозкой, то есть э, перевозить их э, из завода они поступают в упаковке, которая э, Магниты проложены между собой на определенном расстоянии, магнитными материалами. Но они э, мягкие вот, в процессе, э, ну это, наверное, где-то к заводу, в транспортировки могут деформироваться, и э, когда уже приходит упаковка, то уже есть проблемы с тем, чтобы их друг от, от, от друга э, друг от друга во-первых, из упаковки, во-вторых, э, производство предполагает все-таки достаточно технологически э, вот и э, быстрые, потому что иначе... Экономически это будет невыгодно, поскольку самые большие затраты в производстве это, конечно, трудозатраты, а, вот, а в эксплуатации уже потребление энергии. В данном случае, победив вот постоянными магнитами большое потребление энергии, как раз на этапе производства нужно построить вот так, чтобы были минимальные трудозатраты. Поэтому сейчас, конечно, может быть, мой доклад был уместен попозже, когда мы все бы это уже разработали с конкретными технологиями, но считаю не лишним сейчас на это, на этом заострить внимание. Вот. Конструктивно магниты собираются в 500 миллиметровые такие тубы, которые в из жиреющей стали, которые потом собираются которые собираются потом в такой вот набор, который, собственно, и удерживает эту платформу. Поскольку вес э, контейнера, э, и вес самой платформы значительный, то э, э, набор достаточно большой получается. Здесь проблема не только в том, чтобы собрать вот этот вот массив хайки, но и с тем, чтобы набор этих массивов собрать в одну платформу и потом сами платформы соединить. Поэтому конструктивно предложено такое решение. Сами магниты собираются в нержавеющие трубки, которые потом собираются в такие поля, закрепленные на промежуточных конструкциях из АМГ. И они уже потом крепятся в стальной платформе, которая населяет основной набор. Что мы уже поняли, что обычное производство Обычное производство, которое у нас есть, и дело даже не в том, что оно не модернизировалось, а что-то дело в том, что не было таких задач. Вот это вот как раз э, изображено поле, вот эта вот трубочка, в которую мы вставляем магниты. А вот уже, собственно, производство. Понятно, что везде производство вот такое. Краны, которые имеют много остальных. Дали, съемные приспособления остальные, и это, естественно, не подходит под то, чтобы собирать подобные конструкции. Поэтому, конечно, производство должно быть немножко другое. Во-первых, это специальное помещение с немагнитным и достаточно мягким полом, поскольку в случае падения оно может быть, особенно при таких открытых усилиях больших материал, магнит достаточно хрупкий. Большая ударная вязка, большая хромкость материала, поэтому любое падение, даже не друг с другом, а на какую-то поверхность, пусть даже не магнитную, но твердую, оно приводит к откалыванию, естественно, нарушается и диаграмма магнитных полиметров, то есть этот магнит, грубо говоря, уже не приходит. Поэтому с особой аккуратностью можно делать это. не магнитные столы, не магнитный инструмент, то есть обычными два материалами, которыми мы привыкли пользоваться, здесь уже нельзя обойтись. Вот. И сейчас мы как раз в процессе вот этого производства, сталкиваясь с этим, разрабатываем какие-то пока тезисно и опытные образцы какого-то инструмента. Мы, в общем-то, призваны как опытное производство, столкнувшись с этими проблемами, дать какие для того, чтобы потом в промышленном производстве уже были разработаны технологии сборки отдельных секций, технологии сборки самой платформы, техники безопасности производства этих работ. Потом, конечно, в процессе промышленного производства это будет дорабатываться, но первые принципиальные какие-то решения мы должны выдать, кроме того, чтобы выдать опытный образ. Ну, здесь вот мы работаем с магнитами уже кое-что эскизируем, для сфотографируем. фотографируем. Вот это вот упаковка магнитов. Видно, как они разделены вот этими желтыми материалами не магнитами. Вот трубочки, в которые вставляются. Вот самый правый и нижний край, это вот как раз отдельный магнит. Ну, вот это вот фотография нашего производства. Тут, конечно, не очень видно, но видно, что сборочные столы стальные, вот, на полу остальные анкерные закрепления, которые в общем, для обычного производства характерны и, и... и... непригодны не для производства вот таких конструкций. Частично, потому что, конечно, та часть, которая будет стальная, она будет производиться в обычных условиях, а вот уже монтаж магнитных, несущих составляющих и сборка в целом, она должна подходить в других условиях. Ну, вот, наверное, слова все, потому что конкретных да, пожалуйста. Так, пожалуйста, вопрос. Скажите, пожалуйста, вообще это внедрение производства и так далее. Скажите, пожалуйста, вот вы, вы говорили, что это магнитно-мимитирующая платформа. То есть с этой помощью вы осуществляете бесконактный план. Это производство, а не научная организация. Yes. Если Федорович позволит, я отвечу на yes. это. плюс-минус там один. Вот. Потом левитация. Для того, чтобы подвесить, для того, чтобы подвесить кресло, надо получать 0,8 Тесла на железе при вот этом 80 -10 мм. Вы с помощью постоянных магнитов сможете тогда получить 0,8 Тесла, как это делал в транспорте, когда электромагнит. В данном случае медитация же не возникает мгновенно. То есть платформа, когда стоит на месте и расгоняется до определенной степени появления медитации, она там она на едет на колесиках. На принципе электродинамического палка высота. Разумеется, разумеется. На принципе электродинамического отпалка нужно еще больше, начина магнитного поля. Да не нужно больше, нужно скорость придать, определенная модка имеет. Ну я же об этом говорил. Ну что вы... Происходят вот такие вопросы, в вы, А я как не, пошиляк, а я не Я, сказал, отвечаю. я вам отвечаю, я вам отвечаю. У нас, к сожалению, ограниченное время, поэтому... Да, да В процессе производства у нас нет повышенных температур при работе с магнитами. Вот уже в процессе эксплуатации это больше, конечно, тоже вопрос к тем, кто разрабатывал систему. Да, мы все знаем, что магниты нельзя разогревать, потому что они теряют свои свойства. Вот, я отвечу за производство. В процессе производства у нас нет, нет технологических процессов, когда уже мы работаем с магнитами, которые превышают нормальную температуру. То есть все сварочные работы, э, они э, все проходят до того, когда идет монтаж магнитов. Монтаж, поэтому так и разделено конструктивно в разных материалах, чтобы при работе с магнитами уже нигде не было повышенной температуры. То есть, вот на этапе производства на магниты не влияют никакие факторы, которые бы ухудшили их свойства. Ну, да, я подчеркиваю, что она даже не превышает а обычной нормальной, как мы говорим, физической температуры около 20-25 градусов. Да, прошу прощения. У нас лимиты. Спасибо. На корабле задаете вопрос, возможно мне. Да. Да. Действительно, это энтузиасты, которые вот с листа буквально, как говорится, с корабля на бал. Взялись за эту работу, совершенно чертежей нету практически. Вот, только наша книга это. Вы знаете с корабля Ну да. Но мы с балами гораздо, понимаете.